Мы от души приветствуем всех, кто сегодня пришел к нам разделить радость замечательного праздника. Праздника, который мы ежегодно отмечаем 2 августа, и с которым мы ежегодно тепло и искренне поздравляем его главных героев, воинов воздушно-десантных войск Российской Федерации. Уважаемые десантники, ветераны десантных войск, сегодня по всей стране у нас отмечают праздник День ВДВ. И хотелось бы сегодня всех вас поздравить с этим праздником, пожелать вам крепкого здоровья, долгих лет жизни, хорошего праздничного настроения и успехов во всех ваших делах. Десантные войска с момента их создания являются элитой вооруженных сил страны. И где бы не возникали горячие точки, первые идут десантники. Они с честью выполняют задачи, поставленные Верховным Главнокомандующим. И сегодня хотелось бы сказать, что в воздушно-десантных войсках служат смелые, надежные, мужественные, стойкие, отличные ребята, настоящие мужчины. И сегодня, выполняя спецоперацию на Украине, наши ребята показывают мужество и героизм, и не только в военных действиях, освобождая город за городом, населенные пункты, но и налаживают там нормальную человеческую жизнь, помогают местному населению. Поэтому хотелось бы, конечно, всем пожелать, кто сегодня выполняет спецоперацию, выполнить поставленную задачу и вернуться домой с победой. В стране двум праздникам не тесно. Честь велика, и жребий ваш высок стал вашим покровителем небесным. Поднявшись к Богу, сам Илья пророк. ВДВ – достойные войска, гордость и оплот родной России. Ваша честь безумно высока, и берет сродни небесный синий. Наши мальчики десантниками стать мечтают, и во всем им подражают. И возроди мне силу, и сотвори день жизнь, чтобы ума хватило верою жить в тебя. Боже, храни Россию, если не в силах я. Вы всегда впереди, вы всегда в авангарде, вы, так скажем, на коне нашей армии, и немалое достоинство других родов войск, вы и есть наша элита. Вам низкий поклон за вас, за вашу службу, за ваши успехи. Вам хочу пожелать здоровья, благополучия вам и вашим семьям, чистого неба. С праздником! Мира в средствах массовой информации. И нет ни одной из них, которыми не прошли наши воины и сами. Добрый день, дорогие друзья. Прежде всего, хотел поблагодарить всех присутствующих здесь, что пришли на это мероприятие. Сегодня во всех городах России отмечают День воздушно-десантных войск. Наш город не исключение. Воздушно-десантные войска – это войска в первую очередь. На протяжении долгих лет воздушно-десантные войска проводят свои задачи не только на территории нашей страны, но далеко за ее пределами. Сегодня воздушно-десантные войска участвуют в спецоперации на Украине, где бьют нацистов в их же логове. Разрешите мне от лица Союза десантников, дорогие ветераны, друзья и гости города, поздравить вас с Днем воздушно-десантных войск. Пожелать вам счастья, удачи, любви, а главное здоровья вам и вашим близким. Забыть свою историю – это то же самое забыть все, что тебе дорого и близко. Иногда бывает больно и обидно, что кого-то помнят, а кого-то забывают, хотя те и другие одинаково выполняли свой долг. Долг перед Родиной. Союз десантников никогда не забывал своих товарищей. Сегодня мы открываем памятный знак всем воинам, погибшим десантникам. Этот памятный знак будет напоминанием молодому поколению, что есть такой род войск, который отдаст свою жизнь ради нас с вами, он отдаст свою жизнь за интересы нашей Родины. Храни вас Бог и воздушные десантные войска. Спасибо, с праздником! Помимо нас,
Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, имени и пресной, во веки веков, аминь. Да святит имя Твое, да приедет Царствие Твое, да будет воля Твоя, я по имени Веси на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, не дай нам должников наших, и не веди нас в... Вас еще поздравить с Днем памяти святаго пророка Божия Ильи. Ну и, конечно же, поздравить вас с праздником Дня Рось ВДВ. Желаю вам помощи Божьей всем. Спасибо, Господи. Раз. Два. Три. Раз. Два. Три. Пока с нами рядом Господь и истина с нами, мы скажем спасибо за то, что победу нам дали. За тех, кто нашел свое небо и больше не с нами. Песню затянем. И бьется сильнее в груди наша вечная память между нами. Станет герои России, останутся в наших сердцах. Они улыбались, как дети, и в небо, и истина с нами. Мы скажем спасибо за то, что победу нам дали. За тех, кто нашел свое небо и больше не с нами. Встанем и песню затянем. Yeah.